Есть любовь условная. Стихотворение 105 из сборника 150 баллад о любви. Есть любовь условная, зависящая от многих условий, основанная на притяжении, взаимном влечении, общей потребности, на зависимости, ограничении. Но есть и любовь безусловная, открывающая новые измерения, как материнская, беспрекословная, не ждущая отдавания, взаимности не требующая, самодостаточная и всепрощающая, свободу расширяющая. В любви юношеской, в основном инстинктом направляемой, нужно постоянное внимание, всевозможные напоминания, в начале другого узнавания. Когда лучше другого познаешь, в себе много нового замечаешь, что вместе делать часто не знаешь. Приходит разочарование, если нет понимания, ослабевают страсть и внимание. Но любовь безусловная всецело принимает, насильно не изменяет, со временем не утихает, судить не желает, во всем поддерживает. Выбирай сам, с кем все делить пополам, с какой любовью по жизни идти, какую даешь ты, смотри, но любую любовь береги, новые грани жизни найди.